В общем-то, то, что происходит в Крыму, с формальной точки зрения, совершенно понятно. Mm -hmm. а, то есть, а, есть а, вооруженный захват этой территории Российской армии. А, причем захват этот а, производится достаточно странным для... Ну, если уж невеликой, но для сознающей некоторой ответственности страны, то есть Россия с действует без опознавательных знаков, то есть с точки зрения всех формальных норм международного военного права, ну, вооруженные люди без знаков отличия, это, вообще говоря, вооруженные бандиты, на которых не распространяются никакие нормы гуманитарного военного права, в частности, нормы гуманного обращения с пленными и ранеными. То есть, если это военнослужащие, то должны быть знаки различия, должны быть ясно обозначенные командиры, с которыми можно вступать в контакт и выяснять, что они хотят. Ну, это понятные, в общем-то, вещи, точно так же, как понятно, что то странное событие, которое происходило 27 февраля в здании Верховного Совета Крыма, когда под, окра... под... под конвоем, правильно сказать, под конвоем вооруженных людей а что-то внутри этого здания, в тайне от избирателей, в тайне от граждан, в тайне от прессы, вроде бы кто-то каким-то неизвестным клоном принял какое-то решение. Ну, все, что я произношу, это сейчас совершенно очевидные банальности. Уж простите, был мне задан достаточно банальный вопрос.